Высоко-высоко, на вершине одной очень высокой и очень одинокой горы жил-был дикий чихай. Он умел летать и чихать огонь. Каждый день он вылетал и летал по соседним королевствам, чтобы украсть какую-нибудь принцессу. Когда какие-нибудь родители, короли и королевы, теряли внимание, забывали про свою принцессу, прилетал дикий чихай, хватал ее и уносил в свой замок. Вот. Бери ножницы и садись с остальными, вырезай снежинки. Потому что у меня есть хитрый план. Перед самым Рождеством я обречу все королевство и напну огнем на все улицы, поля и сады. Снег везде растает. Ну а что за Рождество без снега? Вот тогда-то я и буду продавать эти снежинки за вообще. Ну, я поеду в теплые страны отдыхать, развлекаться мне скучно, понимаешь? Все, хватит болтать, бери ножницы, давай. А вы что сели? Давайте без этого. Все, да, вот, бумага. Вперед! У меня пальчики устали. У меня ножницы сломали. У меня бумага закончилась. Пожалуйста, потише! Что была за дурацкая идея красть принцесс для работы? Пойду, найду какую-нибудь девочку попроще. Ну, конечно же, принцессам скучно было с утра до ночи вырезать снежинки. Поэтому, когда дикий чихай улетал, они бросали работу и принимались танцевать. Натанцевавшись, принцессы подходили к окну и принимались звать на помощь. Помогите! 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 Но никто их не слышит, потому что гора была очень высокой и очень одинокой. Однажды только пролетал мимо легкий ветерок. Я могу донести вашу просьбу людям. Кто-нибудь услышит и придет спасти вас. Как хорошо придумал. Давайте, начинайте. Помогите! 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 Вот все написано. Я улетел.
же высокой и одинокой горы. Первый дом, который ему встретился, был дом сапожника. Занят делом светлячок, мастерит он башмачок. Молоточек чок-чок-чок, отвалился каблучок. Шить себе сапожки, не надеть на ножки, а ботинки просто шить. Один мал, другой велик. Помогите, помогите, помогите! Что это? Кто-то зовет на помощь? Принцесса на высокой горе. Минут его чухая зовут на помощь. Бедные принцессы! Надо их спасти! Но ведь если я брошу свою работу, то тогда взгляните на улицу, ведь пришла зима, и там мороз, и дети не могут выйти на улицу и играть в снежки. Как же мне оставить свою работу? Если я пойду спасать принцесс, никто не сможет помочь им починить эти башмачки. Но с другой стороны, если я не пойду спасать принцесс, то они вынуждены будут встречать Рождество на одинокой высокой горе. В плену дикого чихая. Нет, я должен пойти спасать принцесс. Хотя, с другой стороны, сидеть дома у телевизора все-таки веселее, чем сидеть на горе, на высокой горе, в плену дикого чихая. Что же мне делать? Кто же мне поможет принять правильное решение? Что же мне делать? Спасать принцессу? Какой-то внутренний голос мне подсказывает, что надо идти спасать принцессу. Наверное, это совесть. Ну что ж, с Божьей помощью и принцесс спасу, и башмачки почему. Показывай дорогу, ветерок. Сапожник за ветерком, а на пути у них лежал дом булочника. Хлеба налево, хлеба направо. Хлеб всему голова, хлеба на совесть, хлеба на славу. Бог на стене, хлеб на столе. Хлеб кушай, а умных людей слушай. Помогите, помогите! Чу! Кто это зовет на помощь, а? Принцесса на высокой горе. Минут дикого чихая зовут на помощь. Надо же их спасти! Сапожник согласился прийти на выручку. Благородный человек! Послушай, но ведь если ты пойдешь спасать принцесс, то ты тогда не сможешь доделать свои сапожки и башмачки. Вот и я думаю, что же мне делать, когда детям некому помочь починить сапожки? Как же они будут играть на катке? Вот и я говорю, отрезанный ломоть к хлебу не представишь? Что мне делать? Послушай, друг, а может быть... Послушай, друг, а может быть, я, может быть, я смогу спасти принцессу, а ты отправляйся доделать свою работу, а? А как же твои пироги? Ты понимаешь, что дело? Был бы хлеб, а зубы сыщутся. Давай-ка я пойду спасать принцессу, а ты пойдешь доделать свои башмачки. Я тесто-то поставил, видишь? С Божьей помощью, пока я вернусь, оно поднимется, я и принцесс спасу, и пироги успею. Я все понял. Я знал, что с Божьей помощью все получится. Вот, а я сейчас этого чихаю.
Я ему сейчас устрою этому Чихаю. Сейчас он будет знать, как у нас ночь принцесс воровать. Я таких Чихаев! Я помню таких Чихаев! Сейчас я ему устрою! Я таких Чихаев в Афгане одной левой! Сейчас давай! Давай, друг ветерок, показывай дорогу! У меня тут сейчас его устрою! Давай! Булочник теперь отправился за ветерком, а сапожник вернулся в свою мастерскую. А на пути у ветерка и булочника была городская ратуша. Да, губернатор с губернатором. Наряжали елку для всех городских детей. Своих-то детей у них не было. Одна только маленькая собачка. Поэтому-то они пользовались каждым удобным случаем, чтобы устроить для других детей Помогите! Какие жалобные голоса. Кто это? Это принцесса на высокой горе, минутику Чихая. Какие жалобные голоса. Кто это? Это принцесса на высокой горе, минутику Чихая. Какие жалобные голоса. Это принцессы на высокой горе. Минутику Чихая зовут на помощь. Да. Как утомил меня этот дикий Чихай. Сограждане, в прошлом году дикий Чихай решил поиграть в южные страны, чтобы луг был пустыней, а коровы верблюдами. Взял да и сжег всю траву на лугу. Пришлось нам целый год, месяц, точнее, коров кормить яблоками. В позапрошлом году решил воду в реке вскипятить. Хотел, чтобы в теплую реку приплыли из моря акулы, чтобы с ними играть в морской бой. Чуть всю рыбу не сварил нам. Хорошо, что рыбаки его вовремя морковкой закидали. А в этом году повзрослел, повадился принцесс воровать. Бедные принцессы, надо их спасти. И вот булочник согласился прийти на выручку. Благородный человек. Но я не могу допустить, что мы на Рождество остались без права. Ты, дорогой друг, возвращайся домой, а я сейчас соберу войско. Хлеба ни куска, и в палатах тоска. Дорогой мой, родители нас маленькие. Всего-то охранника, дядя Вася, дядя его сменщик, вот, и все войско. А я сейчас пойду и позвоню в соседний город, там уже войско большое. Целых 10 человек. На то, как и решили. Губернатор отправился искать войско, а ветерок полетел себе дальше и оказался на городской площади, где мальчишки играли и веселились. Это принцесса на высокой горе, клянул дикого Чихая зовут на помощь. На какой горе? Вот на той? Давно хотел на нее собраться. Пойдемте все вместе. Но мы не успеем. Мама просила вернуться на Москву жену. Но что же нам делать? Мы так хотим спасти принцесс. Пожалуй, я знаю, я смогу вам помочь. Сейчас я позову своего старшего брата. Могучий северный ветер.
божественно, значит, смотрите, не подните мне крылья. А в это время в замке дикого чихая. Неужели разбился провести Рождество на этой горе? Без родителей, без елки, без подарков. С одним только диким чихаем. Почему дикий чихай такой злой? Наверное, его никто не любил. Ему никто не подарки. Я придумала, что делать. Обречен все королевство. Ни одной не принцессы не осталось. Что не девочка, то принцесса. Дикий чихай! Ну что еще? Сегодня рождественские ночи. Мы приготовили тебе подарок. С Рождеством! И тут дикий чихай крепко задумался. Дикий чихай, встречает тебя гости. А? Дикий чихай! Принцесса, давай! А кто тогда будет вырезать снежинки? А зачем ты Ну я темные страны хотел. Что ж мне? А зачем тебе теплые страны? У нас тоже весело. Можешь себя в обмен отвечать? Ну, принцесс, сам не дадим. Будешь маленькая, знаешь, как весело. Самки мне? И вы правда будете со мной играть? Будем! Ой, а хотите вам костер разожгу? Пионерский? И все они вместе, и дикий чихай, и мальчишки, и дети с принцессами. Летели за мной. Потому что родители очень по них соскучились, конечно. А оказалось, что дикий чихай даже может быть полезен. Он разжигал свечки на елках и на праздничных формах. А еще он катал всех на себе верхом. Вы кто? Слушайте! А вот он спасти. Меня! Вот так закончилась эта история, в которой все оказались счастливы. И принцессы, и дикий чихай, и наложник, который женился своим, и булочник, который допек хлеб, и каторжцы, все вместе, даже ветры стали праздновать Рождество. И только гора осталась такой же высокой и одинокой. Пришел на свой,